Второй. На прозвище. Yes. Валерий Бобровский. Как бывает. Бобровский? Да, Бобровский. А будет по-любому так. Не ошибетесь. Валерий, да? По-белорусски бачишь як. Все вельми просто. Записали нас, да? Другие у черзей. Виталь, ты будешь так само? А, ну Я же уже меня записали, да? теперь сюда. И год народжения? 89. Рига. А это что? Это... Нет. О, такие пожертвования. Костел, смотри, что делает. Презент. Ну, а что за он? Все для нас. Видеосюжеты перерывные сюда. Ничего для себя, все для А нас. мои тут есть видеосюжеты? Номер. Уже там стало. Давай. А, было. Да, Дякую. да, видишь. На Аленку неделю. Симона и Вообще молодец, вообще. Самая крутая. Конечно. Клево, клево. О, Нашка идет. Ну что, в следующем году... Промокашка. Есть Баранович, и самое весело, кстати. Да, надо было подходить. Я пойду со Сморгони, кстати. Ну идем куда-нибудь. Ну что, Си, Я с двумя не справляюсь. давай. Оля, как всегда, будет есть за всех, уплетать. Ладно, вырубаю. Все ясно. Ну прямо таки. Я не знаю. Какая-то песня. Да, есть. Да? С этого ракурса еще не снимал. Класс. Нема. Нет, там есть, но
Silny udar, nie może być tak nie było. Będzie karta. Чудо техники. Настя, как поживаешь? Настя, улыбайся. Что такое? Ты пленка кончается, повернись ко мне. Быстрее. Вид сзади, что ли, все время снимать? Ну, Настя, имей совесть. Тедик. Со мной. О, Тедик, куда? Куды? Na wszystko będzie jest. Tak. Raz, jest. Tak. Poprawcie to miejsce, to jest wskazane. Jest drugi post. Jest. Dobra. Dziękuję. Raz, dwa, trzy. Raz. Хорошо. Раз, два, три. Что еще в этот монитор? Zobaczymy. Нормально, могло быть хуже. Все, ничего. Dziękujemy Ci za każdego, który tu dzisiaj przyjechał. Благодарю Тебя за каждого человека, который сегодня сюда приехал. Chcemy Cię prosić, Boże Ojcze, w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa o błogosławieństwo. Хотим Тебя просить, Боже Отче, через таинство нашего Господа Иисуса Христа, чтобы Ты благословил нас. Cieszymy się, że spotykamy się z Tobą nawzajem. Мы очень рады, что встречаемся друг с другом. Cieszymy się, że możemy grać i śpiewać, Радуемся, что можем играть и петь. ale najbardziej pragniemy spotkać się z Tobą. Но больше всего, Боже, мы хотим встретиться с Тобой. Dajemy Tobie Kochani, teraz zobaczymy etiudy, które przygotowała grupa teatralna. Natalka powie.
детище, поглядите на Бога, глядите один на одного, порозмовляйте один з одним. Бог живе у ваших серцах. Откройтеся на Бога, откройтеся на счастье. Автобус! Счастье – это начинать свой новый день вместе с Богом. Счастье – это купаться в лучах солнца. Счастье – это радоваться всему живому. Счастье – это встречать своих родных и близких. Счастье – это встречать каждый день своих друзей, дарить им улыбки и свою любовь. Так что же такое счастье? Счастье – это просто жить и доверять Богу!
шагає слова Твоего. Шукаю Твой, Пане мой, шукаю Твой кожен день, а Тебе тужить душа моя. Шагає слова Твоего. Приняди за собой, Иисус, шлях Твой. Приняди за собой, Иисус. Приняди за собой, Иисус, шлях Твой. Приняди за собой, Иисус. Папа дома, папа дома. Папа дома, папа дома. Кожний день ти віриш мені, Єсус, ти завжди для мене. Ти в моє життя і кожний день ти віриш мені, Єсус, ти завжди для мене. Хвали Твоей ласки, Пане, де не погляжу, усюди ти, любов Твоя со мною, Єсус, правди. І гэта ти лай-лай-о. Представляйте, друзі народи, з нашими пісні опускавайте, твоя ласка завжди з нами, а яка милость на віки. О, аллилуйя, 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 3, 2, 1, го! Дякую велике. Я думаю, що вас запитатися, чи ще співаємо. Ну, з гэтай нагоды будем веселиться и пляскать долони.
Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Пан, я прославляю Тебя, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Пан, дай поверить, что не верю вчора, заспеваем, кто вчора не пел. Сегодня в сердце нема места для Бога. О, я избавил Тебя, о, кто избавил Тебя. Я прославляю Тебя, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Пан, я прославляю Тебя, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Пан. За Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Пан, я прославляю Тебя, Христос, за Твою ласку, за любовь Твою, мое славление Тебе я даю. Хвала Тебе, мой Пан. Веселися и пляскай, бо Пан Бог Тебе збавив. Веселися! Веселися и пляскай, бо Пан Бог Тебе збавив. І ще раз. Веселися и пляскай, бо Пан Бог Тебе збавив. Алілуя! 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 Аллилуйя, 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 Jako wielki my Hurt United Spirit z города Баранович. Это слабо хлопает. Не понравилось, что ли? Jeżeli ktoś jest masternie, zapraszamy razem na scenę. Janek, Baronowicze zostają. Zaśpiewajmy wspólnie na zakończenie Panie, Twój tron. To jest 18 słów. Czy jest Jana, albo Lilka, albo Daszka? Brawo, to tylko Panu Jezusowi. I kiedy wy chcecie komuś coś сказать brawo, to nie słuchajcie, ale Jezus. Bo jak zrobił coś takiego w moim życiu, to może zrobić w życiu każdego z was i każdego z waszych bliskich. I kiedy on такое zrobił w moim życiu, to może zrobić такое i w życiu waszym, i w życiu waszych bliskich. Więc jeżeli chcecie być brawo, proszę. Щиро подякувати Патриції за цей приклад, nieźle сказати, może publiczną spowiedź. Oj nie, to do spowiedzi jeszcze dużo brakuje. Tak, ponieważ to nie rozumiem, to rozumiem. Дякую за це, бо справді, напевно, ті ваші слова, ваша промова може більше значна, ніж 100 казань. Dziękuję bardzo. Słowo Pani może więcej znaczyć niż 100
znaleźć drogę w Chrystusie, Jego świadectwo chyba jest najważniejsze. Ojciec Święty Paweł VI jeszcze mówił, że potrzebujemy nauczycieli, ale więcej niż nauczycieli potrzebujemy światła. Panie, jestem światłem. Dziękuję bardzo za to. Czy mamy czas na pytania jeszcze, czy już spokojnie ma czas? Шановна молодь, трохи вбиваємося з графіка, але мені здається, така вельми цікава, важна, потрібна, життєва тема, яку пані Патриція закрила. Гості мають ці питання, які на серці щось вас цікавить, можна спитатися, будь ласка. Отець лекція, будь ласка. Takie pytanie, prośba. Jak świętary, постоянно объясняем некоторые sprawy, которые народ może nie przyjąć. У нас есть такая проблема, то, что о чем говорила, переносится на takie сполитехники. Знаем się gadałeś. I no może powiedzieć, że po każdym dzisiaj było jakieś gadałki z Ispugą. Może być Czy taki wspólny są popularne, że teraz sprawa porczy. Kto-to czuje, że to nie ma naniesiona jakaś porcza i on idzie do gadałki, żeby tę porczę zniać. Ile naród, komu to trzeba podwzięwać. Może nasza katolicka wspólność żyje w takim zapomnianym nakiedzie. I chcę, żeby немножко рассказала, jak to jest, czy można, jeszcze co rozkażę. Człowiek przychodzi, jak to już rozkazywał, ja sam nie chodził, конечно, przychodzi do gadałki, a tam się ikonki, czyli rzeczy, która może być w pierwszych latach kościoła, można ją zostać. Ona zagarba, jak Wadziszku daje Wadziszku, Mogę? A to jest dopełnienie kościołowego życia. Mogę? Dobrze. A propos tych wróżek, u których są obrazki święte, to powiedz. На той конт про тих рожних ворожбіток, чарівничок, які допомагають, яких удавали висять або ікони, або образи. Ja nie wątpię, że one są wierzące. Я сумніваюся, що вони віруючі. Ну, в сенсі не віруючі. Wiecie, kto jest najbardziej wierzący? Відається, хто найбільше якраз таки віруючий? Szatan. Дьявол. On też jest bardzo wierzący. Він вельми віруючий. I co z tego? Що з того? Jeżeli się czegoś przestraszycie, Ви чогось спожаєтеся? to się będziecie jeszcze bardziej bać, jak pójdziecie do takiej pani. То будете ще більше боятися, коли пойдете до такої жінки. Jedynym sposobem są sakramenty. Один спосіб – це сакрамент. Jak się czegoś przestraszycie, to biegnijcie do konfesjonału. Коли чогось спожаєтеся, то біжите до конфесіоналу. To też jest taka budka. To tak samo така будка домик. Tylko, że tam siedzi prawdziwy Pan Jezus. Тільки її знаходиться справді Пан Єсус. I tylko On wam może dać ten pokój. Żadna babka i tym podobne. І тільки Він може допомогти, а ніяка бабка і ворожбітка. Taka babka, jak pójdzie i wam zabierze na chwilę ten strach, Коли така бабка і забере у вас на хвилину, на який час той страх, to jest kłamstwo. це хлусня. Ponieważ on się tylko schowa, ten strach, Тому що той страх тільки сховається. i później wyjdzie na nowo, żebyście musieli tam pójść jeszcze raz. І потім вернеться на нову, могли пойти до этой ворожбитки ще раз. Диалог с Богом. Хочу, чтобы мы с ним поговорили, сказали свои проблемы. Так. Что еще мои? Мы можем делиться с Богом не только их проблемами, но и радостью, что мы переживаем. Так.
Relacja, na polskim, relacja. Tak, это отношения, так? Отношения с Богом. Так? Ось молитва – это отношения с Богом. Хтось інакше ще може нечто додати? Ну, як казала Патриція, коли вона так кричала на Бога у своїх думках, то це так само була молитва. Це була певна розмова. Так. Да, напевно, ось то, що ми приходимо ось до саме такого, що це відносини з Богом, так? Ось це відносини з Богом. Ось це різні проявлення. Ось тому тут варто затриматися на гэтым, што молитва – это адносіны з Богом. Найчасцей вось гэта дыялог, гэта размова з Богом. Так? Вот, гэта... Слава Ісусу Христу! Все в списку. У меня такое питание по изданиям католической церкви. У меня нет сомнений в том, что два издания католической церкви очень успешны, и их нужно развивать. Это первое издание, это журнал «Любите друг друга». Я, к сожалению, не заметил на этой встрече его, обычно он раздавался. Это прекрасный журнал, о нем я сейчас расскажу. И второе издание – это молодежный катехизис «Юкэт». Я видел популярность его в Беларуси, и то, что эти два издания пользуются популярностью, и то, что они интересны для людей. И неужели нельзя было бы еще больше развивать то, что реально работает? Те издания, которые реально работают, которые людям нравятся, которые людям евангелизируют их. По поводу журнала «Любите друг друга». Так получилось, что я рассказал на работе про этот журнал, что есть такой очень хороший, интересный журнал «Любите друг друга». И принес своей коллеге по работе и показал. Она потом рассказала всем, с кем она работает. Я удивился потом, когда услышал от нее, что этот журнал ей даже трудно вернуть, потому что им заинтересовалось такое количество людей большое, что мне трудно даже в это поверить. Поэтому я вас хотел попросить о том, чтобы эти два издания, так как они очень хорошо работают в плане евангелизации, Костел заботится о евангелизации, чтобы они развивались. Ну, а в плане «Любите друг друга», допустим, если можно, чтобы издание этого журнала было в Москве, для того, чтобы было легче его доставлять в Беларусь, и чтобы было более массовое распространение этого журнала. Спасибо вам большое. Дякую за питання. Журнал часопис «Любите друг друга». Но эксперт находится не в Москве. Я там 16 лет працевал в Минску. И это решение в Москве принимается московским бискупом, а не минским бискупом. Это треба звертаться з этим питанням до генеральної епархії Божої Братії в Москві Павло Пеці. Я підтримую те, що такий часопис вельми добрий, що треба розвивати, але так ще раз кажу, що сьогодні моя юрисдикція на Білорусі і в іншому місці. При спотканні з біскупом Пеці, спотикаючи, я передам йому вашу просьбу. Относно ЮКАТ. Не так просто все видається, що ми вже книгу передали і видали. Кожна книга має авторські прави. І треба авторські прави тримати. І ЮКАТ так само має свої авторські прави. Я цю справу вже розпочав 2 роки тому. Під час синоду біскупів. Тоді розмовляв з відповідними особами, які приймали участь у створенні цього катехизису. Видавалося, що все добре, легко говорить. Однак на сьогоднішнього дня ми не приймали ще копірайт. Сподіваюся, що ми його отримаємо, бо переклад вже
robić, co masz gotowy, a tak nie ma jeszcze copyrightu. Bez copyrightu nie możemy nie drukować. Tak samo potrzebne finansowe środki na jego druk, na dokończenie перекладом. Сам переклад это еще не все, это так само, как и центр поглядел, это так само, как и другая комиссия поглядела по повинной технологии, захоронная, так само захоронение каменелищной доктрины. Здесь я сподіваюся, що не буде вирішити у нас, але так такі проблеми, з якими ми споткалися. Дякую за те, що ви цікавитеся, дякую за те, що є інтерес. No dobra. Przez tydzień chodziłem codziennie na mszę świętą w intencji tej miłości. Потом всю целую неделю ходила на мшу в интенции этой любви. I codziennie było słowo И каждый день было Слово Божие. do ataku. Вперед! No więc napisałem list miłosny, anonimowy. Тогда я написал анонимное любовное письмо. Podszedłem do niej i mówię tak. И говорю так. Słuchaj, tu na studiach jest taki chłopak, któremu ty się bardzo podobasz, ale on się wstydzi podejść, więc prosił mnie, żeby dać ten list. Co? No to jest, no wiesz, taki chłopak, podobasz mi się list. Nie uciekł. Podpisałem się inicjałami. Подписался под инициалы своей любовью. No tam pyta, rozpytywała potem o co chodzi. Ну, там spрашивала всех, Maciek. I tak się zaczęło. Dzisiaj mamy 4 synów. И так началось. У нас 4 сыновей. Ja po prostu, trudno mi opisać skalę mojej choroby wtedy, ale... Мне сложно описать размер моей болезни. A potem Jezus to wszystko zerwał, bo ja na przykład wpadłem na taki pomysł. Dobra. Dowiedziałem się... Sorry, że tak szybko mówię. Dowiedziałem się od kumpla, że ona jedzie na obóz pod namiot. Я знала от друга моей жены, что они едут куда-то отдыхать в I że szuka karimaty, żeby pożyczyć. Ищут кариматы, чтобы одолжить. Więc szybko kupiłem karimatę za wszystko, co miałem. Za wszystkie pieniądze, jakie miałem. Wykleiłem ją kwiatami, frezjami. Zawinąłem, no i pożyczyłem. Ona w namiocie rozwijała, łoże z kwiatów. Nie miała szans. Przekażę moje brawa. Ja wam to mówię po to, żeby powiedzieć, że jak wchodzi Jezus, jak go wpuszczasz do swojego pokoju, te wszystkie ukryte, ciemne rzeczy, a kiedyś taki egzorcysta znajomy powiedział mi, że każdy człowiek ma w sercu takie miejsce, o którym nikt nie wie. Nikt. Które ukrywasz. Bo to jest twój największy ból, największy grzech, największa rana, cierpienie. Jak wpuścisz tam Jezusa, to nie jest taka zmiana, no trochę lepiej się czuję. Dziękuję Ci Jezu, 5 lat i ja już taka troszkę się czuję bardziej używiona. Nie, to jest fala, która zmiata wszystko i Jezus daje po prostu nowe życie.